Имеем следующее. Один человек погиб. Это на улице Педагогической 18 в результате поражения электрическим током погиб Литвинов Евгений Владимирович 1965 года. Два человека, которые в ночное время обратились за помощью медицинской. Пять человек были сотрудниками МЧС эвакуированы из поврежденных автомобилей, то есть пришлось там их доставать оттуда. Значит, в городе Одессе было повреждено 77 сетей газоснабжения, 24 в области. В результате непогоды обесточен был 261 населенный пункт. Работала служба МНС, задача была поставлена это сделать, ну условную проезжаемость по французскому бульвару, потому что э, кто даже сегодня там проезжал, видел то, что делается достаточно посмотреть в любой период. Большая Арнаутская, Малая Арнаутская, Сигетская, Фонтанская дорога работали в общей сложности 17 тяжелых автомобилей вот, и 74 сотрудника МНС. Проблемы с техникой, но мы взяли в аренду еще планы намечены. результаты. как правильно сказать, не было закончено. У сотового диаметра газопровод, вот этот же кран, который для ликвидации там тоже... За НАТО. Лето терпеть, конечно. нашим абонентам, потребителям. Работы были начаты немедленно. выражая свою благодарность МЧС, потому что оперативно отреагировали на все те наши просьбы. Был разговор с президентом Украины, который очень обеспокоен ситуацией, которая произошла вчера в результате стихийного этого бедствия, иначе это не назову. И поэтому соответствующие все поручения будут даны для того, чтобы оказать Одесской, Одесской области, но в основном в городе Одессе, потому что основной удар пришелся, скажем так, на город Одесса, оказать всю необходимую помощь. И поэтому я еще раз обращаюсь ко всем. Здесь областная администрация, штаб создан. Вчера уже через полчаса после произошедшей, скажем так, беды, он был создан, руководитель на данный стад, скажем так, или исполнительный секретарь, как правильно назвать, господин Матковский. Поэтому обращаю всех ваше внимание. То, что он говорит и то, что он делает, это неукоснительно должны выполнять все. Независимо местное самоуправление, киевские структуры, меня это не интересует. Понятно вам задача? Потому что мы должны с действиями сейчас быстро решить те вопросы, которые можем решить. И четко наметить те шаги, которые нам необходимо делать, чтобы максимально локализовать, уменьшить те последствия беды, которые произошли. Уже подготовлено соответствующее поручение президента. Вы его видели? Да. Подготовлено соответствующее оперативно, очень подготовлено соответствующее распоряжение президента, в котором даны задачи поставлены, в том числе и перед центральными органами власти, в том году, в том числе и на выделение дополнительного финансирования для того, чтобы мы вышли с той тяжелой ситуации, в которой мы оказались. Главными задачами сейчас у нас состоится в чем? Расчистка дорог, правильно? Мы должны расчистить дорогу должны расчистить, мы должны обеспечить свет, газ, чтобы люди там, где которые пострадали, вернулись к нормальному образу жизни. Следующие шаги, конечно же, это очень важными для нас, я сегодня об этом и говорил президенту, это то, что у нас произошло гор электротранспорт, когда у нас фактически из-за завала порваны все линии. Сейчас, э, вы, уже... Городские помогут убрать деревья. Она, она не обязаны это сделать, нет, наверное? Или мы как-то не для того, чтобы там навести порядок. с город был на связь, и вопрос по решению по заправке топлива будет решен. Мы поставили вместе с Юрием Дмитриевичем по объезду всего города, всех, всех районов, включая подвижение. Я вас предупреждаю всех, чтобы кадровые решения не были приняты. Отличитесь все сегодня. Одесса того стоит, чтобы за нее отличиться. Чтобы наши люди того стоят. Тем более у нас очень много сейчас и отдыхающих начало приезжать. Понимаете, поэтому тут уже надо извините возьмите меня не то, что на 100% сделать, а наверное уже и побольше гораздо. Это всех касается, друзья, чтобы мы потом просто никто не обижался. Восемь постановлений о запрещении водопользования в связи с ливнями. Это надо несколько дней, ну уже по э, результатам исследований, об открытии. И сейчас идет рейдовая проверка по всем значимым объектам, которые лишены водоснабжения водоснабжения и электричества. принесено 8 постановлений а, по запрещению водопользования да. в связи с ливнями. Все. Так, все. Спасибо. Что мы понимаем, что э, вот особенно маленький проезд, да, переулки в нашем городе, там, где за, очень сложно заниматься сейчас срезкой тех даже веток, которые обломаны и надвисают на те же линиями передач, э, это может затянуться день на день, на два. Но наша сейчас основная задача сегодня до конца дня очистить основные магистрали, основные центральные улицы, чтобы не создавать пробки. Мы знаем, что мы приближаемся к понедельнику, к рабочему дню. Соответственно, наша задача до понедельника, чтобы все уже эти дороги были полностью очищены. И э, ни одному зданию, ни одному объекту. Детскому саду или там какой бы то ни был объект на территории города, детской области, чтобы ничего не угрожало, связанное с, с сегодняшней проблемой. Буквально продлилось более не более 10 минут. Сильнейший шпальный ветер с различных направлений. Некоторые называют смерчем, на самом деле, но это на самом деле просто нормальный шквальный ветер с уровнем чуть чуть менее 35 метров в секунду, что действительно уже выходит на серьезный чрезвычайный уровень. И так как грунты в нашем городе больше песчаные, которые не держат такие тяжелые деревья, вы знаете, просто у нас постоянная проблема с падениями деревьев и до более как бы, маленьких ветрах. Я за свою бытность ни разу не помню такого сильного ветра, но еще раз говорю, нету сумасшедшей катастрофы. Да, произошла ситуация, произошел шторм. Все службы готовы. Я очень благодарен и Министерству внутренних дел, и Министерству обороны, которые действительно выделили свой личный состав и полностью уринулись. Действительно, в течение ночи практически были, кто находился на французском бульваре, люди видели, насколько был серьезный объем работы по удалению вот тех вот деревьев, которые сегодня перекрыли практически все маршруты, все, все, все дороги во все направлениях в зоне, прибрежной зоне города Одесс. То есть город практически разделился на на часть прибрежную, кто где-то два километра от побережья моря, Черного моря и дальнюю часть. То есть те люди, которые сегодня живут на побережье, ощутили на себе вот эту силу вот этого страшного ветра. Но еще раз никаких -либо проблем, с которыми мы бы на сегодняшний час не смогли бы справиться совместно с коммунальными службами города, с другими подразделениями и министерствами, нету. То есть мы будем полностью, я думаю, просто дело времени, день-два, ну. Это может немножко затянуться, связанное с восстановлением линии электропередач для общественного городского транспорта. Это также может немного затянуться с поставкой газа на территории области тех абонентов, которые были отключены в связи с разрывом некоторых линий передач. Но, опять же, это не скажется на функциональности и на нормальной жизни всего города. Есть информация по повреждению где-то порядка 10 крыш зданий на территории города Одессы, которые, опять же, попали в эту зону шквального ветра. И я просто единственное хотел бы обратиться. Сейчас очень многие используют вот эту вот сложную погодную ситуацию, которая произошла даже те крыши, которые были ранее э, снесены или там имели те, течи, все что сегодня подгоняют под данную проблему. Потому, естественно, каждый этот вызов будет дополнительно проверяться, будут оформлены комиссионные, и мы будем понимать, насколько действительно именно этот шторм э, нанес те или иные повреждения. Конечно, говорить сейчас рановато так как люди, которые возвращаются в некоторые дома, в некоторые дачи, они обнаруживают те или иные проблемы, которые уже произошли. Поступил сигнал с молодой гвардии, с, с пионерского лагеря, который с сегодняшнего дня начинает завоз туда для детей, что более 100 деревьев упало только на территории одного лагеря, что угрожает некоторые падению на крышу, на крышу как бы непосредственного комплекса, где, где будут проживать дети. Поэтому мы туда тоже направили уже подразделения, которые работают над ликвидацией и э, тех последствий, которые там тоже есть. Вы знаете, любая часть случайную ситуацию заставляют закалиться. Вот если бы службы были действительно, все службы, коммунальные службы, вовремя отреагировали на ту или иную ситуацию, может быть, и этих последствий можно было бы избежать. Но в совершенстве нет пределов, и, к сожалению, каждая чрезвычайная ситуация открывает дополнительные взгляды или дополнительные моменты тех как бы неправильных, можно сказать, моментов взаимодействия, которые мы моментально исправляем. Я думаю, что и для города, и для местных властей это урок. Дополнительно, потому что я лично, обижавший, обижавший все, все улицы нашего города в течение суток последних, ну, не наблюдал работу местных коммунальных служб до 9 утра. Поэтому как бы, у меня есть свои определенные претензии по этому вопросу, которые мы обязательно устраним. Как бы, я думаю, что в дальнейших, надеюсь, что таких не будет уже через часть в будущем, но если, не дай бог, это и произойдет, то таких моментов взаимодействия уже не будет. Нужно, необходимо даже, постараться пока что воздержаться от передвижения. Это не из-за того, что это угрожает, да, когда человек куда-то там едет, угрожает, что опять начнется сильный ветер или опять начнется шторм. Нет, это не это. Мы говорим о воздержании куда выезда из, из домов, о переездах в связи с тем, что сегодня происходит огромное количество служб, проводят определенные работы по зачистке города от тех деревьев, по восстановлению линии передач. Сегодня работает специализированная техника, к которым переездами вот эти пробки, мы просто реально теряем время, добираясь того или иного места для ликвидации чрезвычайной ситуации. Я бы попросил жителей нашего города осторожно относиться к любым проводам, не проверять на наличие электричества в данных, данных системах, потому что действительно многие из этих линий передач могут быть под напряжением, и они такие и есть под напряжением. Облэнерго по возможности эти провода обрезает, оставляет пока лежать на месте до, до, до прибытия ремонтных бригад, но дело случая, поэтому не надо рассчитывать на случай. Я обязательно найду этих ребят на протяжении всей ночи работало несколько человек на квадроциклах. Это было для нас очень удивительно, которые приехали со своими бензопилами. То есть ребята, молодые совершенно ребята, которые без каких-либо там обозначений, они просто-напросто становились рядом с спасателями и выполняли такую же самую работу. Также ответственно. Люди, во-первых, не только могут, они обязаны выходить спокойно и как бы наводить порядок вокруг своих домов. Мы сейчас, я подписал телеграмму во все подразделения, и весь личный состав вместе да что же по чрезвычайным ситуациям выходит и вышла уже на улицу, как можно сказать, субботник, как угодно, так как сегодня суббота, и помогает местным властям по уборке окружающей территории вокруг частей. И также могут люди также подойти и обязаны найти свой ЖЭК, обязаны найти управленца, если это там ОСМД, и спросить, чем они должны могут помочь и какой они могут оказать посильную помощь. Физическую помощь, потому что сегодня рук лишних не будет. Догадается его почему? Больше 30 лет. А сколько их штук упало? А считайте, mm -hmm. we we'll